Приветствую всех на своем канале, меня зовут Анна, и это мой канал «Волшебные спицы с Анной». Начинаю записывать свой недельный влог, и хочу немножко начать с грустного. Ну, с грустного, девочки, это для меня. Я это приобрела, у меня Анюта, канал у нее Ангела Милова, подарила на день рождения куколку, да, Анечку, пупсика такого, и я захотела ей подружку. Я заказала такую же куколку на Валбересе. Вот она у меня буквально сегодня пришла. Я хотела делать распаковку, снимать. Вот девочка, я ее начала раздевать. И, как видите, у меня с ней беда. Посмотрите, как девочка окрасилась. Ну, вообще, я не знаю, чем это выводят. Девочки говорят, вроде выводят, но черная свинила выводится очень тяжело. Я так попыталась, знаете, немножко потереть такой вот белой, как она, такая какая-то губка такая специальная, да, чтобы там пятна удалять. И у меня ничего не получилось, да. Ну, чуть-чуть, может быть, оно побелело, чуть-чуть, ну, совсем чуть-чуть. Видите, ну, если был один там штрих, ладно там. Ну, вот такая беда. Девочку, конечно, жалко. Ну, что делать? На ручке, видите, окрасилась. Вот. И вот здесь. Но если было бы только на ручках, я бы ее оставила. Но, ну, вот такое, я не знаю. Видите, я не умею. У меня нет никаких приспособлений. Конечно, девочки говорили, чем это можно все выводить. Но не знаю, я как бы не рискую. Мне сын говорит, типа, оставь, все равно же она в одежде будет. Ну, все равно неприятно, да? Вот так смотреть, у девчонки тут все просто вот так сильно наклонишь, конечно, головку, ничего не видно. А вот так, ну, это вообще... Девочка очень хорошенькая. Смотрите, у нее такие же красиво прорисованные глазки, такие карие такие глазенки, реснички прорисованные. Но они, конечно, похожи с девчонкой. Здесь у нее также точно такая же прическа, но она более плотно как-то уложена, нигде ничего. Тут у нее как будто волосики подлиннее, видите? Нигде у нее здесь ничего не торчит. Причесочка очень хорошая, не растрепанная. Вот, может быть, я поспешила, надо было прям в пункте выдачи посмотреть. Но девочка, я говорю, вот была одета в это платьишко. И вот эти вот краешки, они были прям вот так вот. И она как-то вот так вот боком головочка была у нее, вот так вот, вот. И то есть я посмотрела так на визуально, да, у нее все в порядке вроде. А потом, когда стала раздевать, вот такая беда. Сейчас вот сравню вас их двух малышек. Они прям, ну, идентичные, одинаковые, как видите. Вот. То есть, ну, единственное, отличается цветом волос и цветом глазок. Вот. И та малышка очень красивая, и эта малышка очень красивая. И прическа заплетена, ну, одинаково тоже вот. Единственное, здесь вот, видите, плотно как-то вот все. А здесь вот волосики покороче кажутся. И вот я немножко уже ее причесывала, девчушку, ну, закрепляю, чтобы не распускалась прическа. Прическу не хочу распускать. Но завтра девочка это поедет домой. Вот сейчас одену платьишко. Ну, и это вот мне будет уроком, что в такой одежде, ну, в темной. Я посмотрела уже потом отзывы, уже ну, в другом месте. Там тоже такая же черненькая девочка была одета такого оливкового цвета платье. И тоже этот оливковый цвет, я смотрю, ну, там на отзывах, получается, где-то на ножке зеленая, там на щечки тоже зеленая. Ну, вот все, короче, красится. Вот, сейчас я ее закрою, вот, ну, одену, положу в коробочку, и завтра вот уже сфотографировала все вот эти недочеты, и завтра она у меня поедет домой. Вот видите, где, ну, как домой, поедет, ну, обратно. Вот, видите, вот где заканчивались рукавички, рукавчики, вот так она окрасилась. И здесь, вот, видите, где был вот этот воротничок, вот так вот окрасилась. Ну, обидно, конечно. Так, куклёшка мне очень понравилась. Вот, очень. И для нее я и планировала, да, связать второй комбинезончик. Ну, я сейчас
Хочу заказать такого же, но только мальчика. И думаю, пусть у меня будет мальчик. Мальчик и девочка будут. Вот. И возьму другие цвета и свяжу уже как комбинезончик для мальчика. Другой цветовой гамме. Вот. Так что девчушка моя едет обратно. Вот такие новости, не очень приятные для меня. Да, ну что, чем я сегодня начну заниматься? Вот, последнее видео, которое я заканчивала, да, свой влог, я показывала, что я не довязала вот этот комбинезончик. Вот хочу довязать полностью этот комбинезончик. И думаю, что сегодня я с этим благополучно справлюсь. Вот, и, ну, будет, если время, начну. Дальше хочу продвинуть еще на один узор вот эту круглую кокетку. Там это я состою в совместнике. Совместник проходит, он бесплатный, совместник проходит в Телеграме. Вот, я-то думала, что он как бы останется навсегда. Вот, и не спешила начинать вязать эту круглую кокетку. А так я редко захожу в эти соцсети, потому что заходишь в соцсети, там очень много всяких сообщений приходит, и ты, я не успеваю, там то по 300, по 400 сообщений, не будешь же это все перечитывать. Вот, и я так поняла, что мне попалось сообщение, которое написано было, что канал закроется 1 марта. И там, в принципе, самое главное, это провязать кокетку круглую, а остальное уже идет там на свое усмотрение, уже ты знаешь, какие узоры, как чередовать. И вот поэтому я хочу хотя бы, знаете, последовательность полос этих запомнить, как вязать. Я, получается, пол кокетки, в принципе, провязана, еще половина осталась. Вот, и поэтому я начала вязать именно этот джемперочек. Это будет летний такой, знаете, даже нет, не 3/4, я думаю, по локоть будет это изделие. Такие короткие будут рукавчики. Вот, и я думаю, что на такое прохладное лето, в принципе, это полухлопок, это у меня пряжа Baby Cotton. Вот, я вам потом покажу цвет, когда буду, да, там уже подводить итоги, расскажу, да, про нее. Полухлопок я ношу до 25 градусов свободно. То есть мне в нем вообще не жарко. Вот, и я себя чувствую в полухлопке комфортно. Тем более я такое вяжу дырчатое, такое будет свободное. Хочу такой оверсайз, такой, чтобы было свободно, не в обливочку. Вот такая задумка. Давайте прикреплю маркер. В любом случае, если будет у меня продвижение, как говорится, по нему, я вам буду показывать, что у меня получилось. Вот. Ну все, на этом свои планы на сегодняшний день у меня закончены. Вот, пошла я вязать. Вот, подключусь к вам завтра. Всем привет! Хочу быстренько отчитаться по вчерашнему дню. Значит, закончила я вязать вот этот комбинезончик для малышки. Вот, прикольно так смотрится, но, девочки, больше я с этой пряжи вязать в 2 нити не буду. Ну, замучилась я. И я этот комбинезон так долго вязала, что у меня, знаете, пропало желание вообще маленьким таким вот куколкам вязать. Потом думаю, нет, у меня же еще есть одна девчушка, которая голенькая там у меня сидит, тоже такого же формата. Думаю, надо будет ей связать, взять Ангора Голд, тоненькую пряжку и на тоненьких спицах связать все-таки другой комбинезончик. Вот, ну так-то смотрится неплохо. Очень даже девочка миленькая получилась. Ей очень идет рыженькой. Вот. Так что вот такая вот готовая работа. Но, знаете, мне все-таки ближе вязать для более больших кукол. Ну, это пока первое такое впечатление у меня. А там уже посмотрим. То есть это формат кукол, так, знаете, так, для разнообразия. Не мой размерчик, так могу сказать. Вот, ну, я рада, что наконец-то я закончила. Ну, допоздна вязала я вот этот, я говорю, комбинезончик. Кстати, я же приобрела спицы Трио. Вот, хотела показать вам. Это обыкновенные гаммовские спицы, по-моему, гамма или даже не гамма. Вот такие вот, на Валбересе я взяла. Просто написано спицы носочные. И вот этот вот набор, он вообще так недорого стоил. Думаю, знаете, если не понравится, во всяком случае отложить будет не так жалко.
если, допустим, понравится, ну, буду вязать на таких. Я как бы непривередливая. У меня в основном китайские спицы, я ими даже больше довольна, чем вот я вот этими, да. У меня вот на этом процессе Knit Pro Zinc, да. И, кстати, на спицах 2,25 и 2,75 вот эта леска, ну вот я как раз вяжу Magic Loop носочки, постоянно вот здесь вот цепляется. А на вот обыкновенных китайских спицах ничего не цепляется. Там вот такой же тросик, и вяжется очень хорошо. Слушайте, с трудом привыкла к этим спицам, вот. Но мелкие детали действительно удобно вязать, нет перетяжек между петельками. Вот, так что ничего, можно, на таких тоже можно, их тоже можно применять. Ну так, нашла комбинацию пальц, как мне будет удобно, да, я там, допустим, вяжу, когда вот эту спицу, которая не ближе к нам, а потом, ну, дальше, получается, я ее далеко, вот так вот, я ее вот так отпускаю, вот, зажимаю между двумя пальцами, и тогда она мне как бы не мешает, и я так вяжу дальше, вот, при помощи третьей спицы. Ну, для себя нашла вариант вязания, и как бы вроде, в принципе, неплохо. Неплохо. Покупкой довольна. Покупка, как сказала, да, недорогая вообще. По-моему, 3 штуки, что-то 250 рублей, что ли, были. Вот эти вот в наборе, короче, были вот эти 3 спицы. Я взяла 2,5, 3 и двойка. Ну, вот они шли. И они 23 сантиметра. Я так понимаю, что от кончика до кончика. Вот, так что помогло мне это трио связать вот эти вот рукавчики и штанишки, да, этой малышки. Тут уже мелькнул мой второй процесс, да, который я тут ставила маркерочек. Как я уже сказала, этот комбинезончик у меня забрал, блин, все время практически, да, вот уже было поздно. Думаю, нет, я довяжу, нет, довяжу, довязала. Ну и здесь немножко продвинула. Так, где у нас? Это у меня начало ряда. А вот маркерочек мы с вами прикрепили. Еще один вот узор я провязала. Вот, и этот, ну, буду продвигать данный процесс дальше. Так, маркерок я переставлю, вдруг меня там, я опять провяжу несколько рядов, покажу тогда вам. Так, вот сюда переставлю маркерочек. Но я сегодня что планирую? У меня очень много подходят отчеты по совместным проектам, по разным, и надо уже начинать вязать носки. У меня даже было такое желание, промелькнуло в голове, отказаться от одного совместного проекта. Вот, потому что как-то хочется немножко другим заниматься. Ну, думаю, ладно, еще себя помучу, если уже реально мне будет дискомфортно в марте месяце, тогда я с этого проекта выйду. Вот, останется у меня там несколько проектов, и все, и хватит мне. Зарекалась же, что я в этом году ни в каких совместных проектах участвовать не буду. И все равно в 3 залезла. Вот такая вот привычка дурная, да, получается. Ну, в принципе, эта привычка хорошая. Как говорится, совместные проекты, они дисциплинируют, как я говорю. И также в компании с девчонками вязать веселей. Значит, что я возьму на этот вечер? Вот такая у меня носочная пряжа. Один моточек это Himalaya Socks идет. Хотела бамбук, но что-то бамбук не нашла. Там ребенок отдыхает, уже не стала лазить у себя на полке. Думаю, какая попадется эта расцветка, такую возьму. Не принципиально было. Вот эта расцветка, как она там, колор у нас 160-01, сиреневого цвета. Ну, такая вот Himalaya очень хорошая пряжа, мне нравится она. И в носке она очень долговечная, потому что я вязала подруге носки на Новый год, по-моему, я ей подарила. Она 3 года их носила, и она говорит, я их истираю. Всем скажи, говорит, я их истираю, я все время в машинке, только в них хожу зимой, дома, все время, 24 часа, можно сказать. И ничего, говорит, не стерлась. Вот она, короче, очень довольна этой парой. Вот, возьму эту пряжку и возьму вот эту пряжу Форза от Ярнард, новинка этого года или конца того года. Вот, цвет 2505. С этой пряжей, если я работала, с этой никогда не работала. Вот, или буду вязать с этой пряжей носочки, или буду вязать с этой пряжей носочки, пока не решила. Вот, сейчас пойду поужинаю, и потом уже
приступлю к вязанию. Что там мне после ужина в голову придет. Ну, а свои результаты, что я там придумала, я вам покажу уже завтра. Всем добрый вечер. Так, спешу вам показать и повязать охота быстренько. Все, закончилась у меня рабочая неделя, слава богу. Вот, смотрите, вчера за вечер я успела провязать вот такой вот, ну, начала вязать носочек и провязала, ну, вот столько. Вот столько. Значит, вяжу по мастер-классу, очень интересно мне. Вот здесь узора нет, получается, что узор вкладывается сбоку. Вот такие сердечки. Не помню, как называется, представляете, мастер-класс, но там что-то там с любовью связанное. Потом в итоговом видео посмотрю обязательно и расскажу вам, да, кто за мастер-классы, что за мастер-класс и как он называется. Сегодня вчера, вернее, вечером как-то мозг, видимо, отключился, вот связала, получается, вот хотела сердечко закончить, а тут, видите, тоже осталось несколько рядов, чтобы закончить это сердечко, и я уже благополучно уснула на этом. Вот, здесь я ничего не продвигала, но так как у меня завтра выходной, я сегодня допоздна повяжу, у меня заканчивается этот совместник, и доступ к узорам, тоже доступа к узорам не будет. И я сегодня хочу все скачать себе на компьютер. Естественно, это все занимает время. Сейчас этим я займусь. И параллельно, если я успею довязать эту кокетку, то будет очень замечательно. То есть у меня все равно продолжение, иду вязать носочек. Вот. И иду вязать эту кокетку. Я вам показывала в прошлом подключении, что еще у меня один моточек под носочки. Возможно, я еще начну те носочки, потому что тоже кое-что хочу попробовать. А вы знаете, да, мы творческие люди, то я, например, ну, лично я такая. Я могу на одно сначала броситься, это отложить, потом на другое. Я раньше была однопроцессница, а сейчас я уже далеко не однопроцессница, то есть я вяжу несколько процессов одновременно. Вот. Так что вот так вот. Продвижения небольшие, но это даже очень замечательно, что получилось хотя бы связать это. Все, давайте я отключаюсь. До следующего подключения. Такие маленькие короткие видео получаются. Ну, в итоге потом будет большое, думаю, интересное видео. Все, давайте до следующего подключения. Всем большой привет. Так, сегодня у нас 23 февраля. Всех мужчин поздравляю с этим мужским праздником. Желаю, самое главное, мирного неба над головой, счастья, понимания, всего-всего-всего самого-самого хорошего вам. Вы наша опора, вы наши защитники. Значит, что я, девчонки, вчера успела провязать? Значит, вязала, я как говорила, да, мне нужно закончить вот эту круглую кокетку, так как доступ к мастер-классу закрывается. Вот. Значит, я провязала всю кокетку, закончила. Естественно, никакой ВТО я не провожу, пока изделие я не довяжу. Вот сколько я провязала. Вот. Ну, в принципе, это нормально, потому что здесь у меня на спицах, сейчас скажу, 396 петель. Вот, все, сейчас мне нужно будет вывязать росток здесь, разделить на рукава, перед и спинку. Но это я сейчас делать не буду. Сегодня именно, я как говорила, пятница, суббота у меня выходные. Как у меня сложится сегодняшний день, это сегодня получается 23 февраля, я поеду в гости. Вот, когда я приеду, я не могу сказать. И то есть на пятницу, субботу я никаких таких, больших планов я не ставлю. Ничего грандиозного такого вязать не буду, но что-нибудь я повяжу. Что я свяжу, я вам покажу уже в воскресенье, как обычно. Пятницу, субботу я стараюсь не подключаться. Ну и то у меня просто не хватает даже на это время в плане того, что я ничего не вяжу. Ну, вяжу мало, да, вы заметили, в выходные дни свои. Вот. Так что все, круглая кокетка закончена. Это откладываю я. Получается, здесь я отвязала 2 мотка. Здесь вот второй моточек. Вот это у меня уже получается третий прикреплен. Где-то вот, где-то здесь. Ну вот я привязала. Это у меня начало ряда.
Что, я маркерочек переставлю на всякий так случай, мало ли, что мне придет в голову. Но этот процесс я не планирую брать, продвигать. Все, мое максимум по этому процессу пока что выполнено. Вот. Так, по носочкам. Носочки я не двигала. Или двигала, даже не знаю. Нет, по-моему, не двигала. Вот они на этой стадии также и находятся. Вот, ну, у меня в планах вообще начать 3 пары носков. Да, это вот одна пара. И еще нужно начать 2. Может быть, я сейчас другие спицы возьму и начну другую пару еще вязать. Так что планы пока никакие не ставлю. Ну, я думаю, что-нибудь я вам в воскресенье все-таки покажу. Все, еще раз, с праздником наших замечательных мужчин. Я удаляюсь на свои выходные. Всем привет! Сегодня у нас понедельник. И я хочу подвести свои итоги по прошедшей неделе. Неделя была, конечно, не такая плодотворная, как хотелось бы. Но все равно есть продвижение, есть что показать. И, как обычно, на выходных у меня все, что было не запланировано, все и связалось. Вот, ну давайте, готовые работы у меня есть, такие все, как обычно, маленькие, кукольные. Это вы уже видели, да, что малышка одетая, все. Я все на нее смотрю, мне все больше и больше нравится этот костюмчик, как это смотрится на ней. Вот, ну, надо повторить, но только с другой ниточки. А я думаю, что с другой пряжки было бы прикольнее повязать, попробовать, потому что я говорила, что эта пряжа мне вообще не доставила никакого удовольствия. Вот она мне сидит на полочке, такая милая девочка. Вот такая малышка. Вот, и беретик ей прям все прям по ней. Все красиво получилось. Мне нравится. Вот, и узор тут такой, это обычная путанка связана. Вот так вот девочка вам привет показывает. Вот она. Так, вот такая вот работа. Так, что у меня еще, смотрите. Я связала вот такую шапочку для Пола Рейна. Это она у меня будет. Это я еще не хочу убирать, хочу сделать еще помпончик здесь вот. И поэтому ниточка не убрана. Так, шапка постирана. Вот с таким отворотиком фиксированным. Вот такая шапулька связалась. Потом нежданно-негаданно я стала перебирать свои там остатки. Они у меня лежат в коробочках из-под обуви, мелкие такие, да, остатки. Думаю, вот достала вот такую пряжку и думаю, ну что вот с ней сделать. Потом думаю, на пинетки-то хватит. Вот связала вот такие пинеточки. Их можно вот так вот носить, как укороченные носочки, видите? Вот. И можно поднимать вот так вот. Пинетки бесшовные. Здесь оранжевая нитка. Это у меня, по-моему, пехорка, что ли. Какая-то пехорка. Да, и это тоже шапочка из пехорки. А вязать пехорки мне не понравилось. Не знаю почему, но что-то не то. Ну, пряжа такая скрипучая. Да, и лучше надо было не с пехорки вязать вот эту шапочку, а с носочной пряжи. Мне кажется, мне лично было бы приятнее, да, это делать. Ну, связалась после вроде как ВТО, видите, оно выровнялось, все вроде как хорошо получилось. Вязала на спицах номер 2. Так, ну и вот все равно вот остался вот такой моточек. Нашла еще моточек серенького, но это, думаю, уже куда-нибудь кукляшкам использую, вот это вот остаток, чтоб не валялся. Вот он у меня. Эта пряжа у нас Wool Time. Wool Time, как вам сказать? Я не могу сказать, что он мне не понравился вообще, да, эта пряжа. Но я, наверное, купила неудачный цвет. Это был малиновый. Тоже не то, что я купила, мне его подарили. Я вязала следочки и там комбинировала белый и малиновый цвет. И малиновый цвет немножко покрасил белую пряжу. Я немножко так разочаровалась. Вот, потом из остатков, если связала, еще у меня было 2 пары следочков. И вот эта пряжа, она толстоватая, да, для носков. Я потому что такие толстые не ношу носки. Но для следиков, я вот думаю, для пинеток, мне кажется, что эта пряжка самое то. Вот, ну, буду комбинировать. Вот еще одна готовая такая небольшая работа. Далее по носочку. Один носочек у меня вот связан. Я начала уже вязать второй.
Вот, но про него я расскажу уже в отчете по совместному проекту. Это я вяжу носок для совместного проекта. И там я уже расскажу, там все будет подробно про этот носочек рассказываться. Я уже говорила, да, что у меня неделя сейчас идет, там надо и довязывать кое-что для совместных проектов. И поэтому что-то могу показать вам, что-то нет. Поэтому то, что могу показать, это вот такое вот мелкое. Основное то, что я вяжу, пока вяжу за кадром. Ну и вот говорила, что не буду, да, вязать. Довяжу до подрезов и отложу. Но все-таки я провязала такой вот росток. Ну, небольшой. Мне это, ну, достаточно было. Здесь сколько? Ну, наверное, может быть, сантиметра 4, да, вот так вот. И соединила, и немножко провязала уже по кругу. Здесь под проймами я пустила как будто бы такое, знаете, имитацию шва. Ну, я так называю, не знаю. Ну, такой декоративный такой, да, полосочку изнаночная, лицевая, изнаночная. И вот она у меня будет идти сбоку. А так все тело будет связано лицевой гладью. Внизу там будет немножко около резиночки будет какая-нибудь часть этого ажурного узора. Вот, и рукава будут 3, не 3/4, ну, выше локтя. Вот. Так, это у меня начало ряда. Ну, вот я прикрепляла маркерок. Ну, считайте, вот сколько провязала. Это у меня уже заканчивается 3-й моточек. Видите, вот провязано немножко, да, совсем, а моточек уже вот в половину уже нет. Ну, вот большой вот расход пряжи вот на эту кокетку, потому что вот эти вот петли, они оббитие петель идет, на это тоже тратится пряжка. Вот, но как получается, вот так сейчас, как получается, мне очень нравится. Я думаю, что я вообще обожаю полухлопок, думаю, что будет очень даже неплохо и носиться будет очень хорошо. Вот, ну вот это вот все, что я смогла вам сделать за эту недельку. Вот. Спасибо, что остаетесь со мной, что досмотрели данное видео до конца. Пишите комментарии, ставьте лайки. Я буду продолжать свой эксперимент. Вы знаете, меня он как-то, мне даже самой, я не знаю, как вам, но мне даже самой немножко нравится. В плане того, что я вижу, что у меня больше продвижений и больше стимула для вязания. Хоть 2 часа, хоть часик, но после работы я сажусь и вяжу. Нету такого, что я легла просто и или сплю, или, знаете, в потолок смотрю. Ну, что-то двигается. Вот. Ну, все. Всем пока-пока. До следующей недельки.